полном разгаре страда деревенская. Доля ты, русская долюшка женская, вряд ли труднее сыскать. Не мудрено, что ты вянешь до времени, всевыносящего русского племени, многострадальная мать. Зной нестерпимый, равнина безлесная, нивы, покосы, да ширь поднебесная, солнце нещадно палит. Бедная баба из сил выбивается, столб насекомых над ней колыхается, жалит, щекочет, жужжит. Приподнимая косулю тяжелую, баба порезала ноженьку голую. Некогда кровь унимать. Слышится крик у соседней полосоньки. Баба туда, растрепались косоньки, надо ребенка качать. Что же ты встала над ним в отупении? Пой ему песню о вечном терпении. Пой, терпеливая мать! Слезы ли, пот у ней под ресницею, право сказать, мудрено. В жбан этот заткнутый грязной тряпицею канут они все равно. Вот она губы свои опаленные жадно подносит к краям. Вкусны ли, милые, слезы соленые с кислым кваском пополам?